Защитный рефлекс, который дан природой человеку, чтобы очищались его дыхательные пути, это кашель. В то же время он является сигналом или медицинским языком симптомом того, что организм подвергся болезненным агентам, то есть возбудителям, и борется с ними. Кашель бывает очень разный. Ночной, вечерний и утренний, сухой и влажный, глухой и звонкий, периодически возникающий постоянный, лишающий покоя и сна, утомительный, изматывающий, иногда приводящий к рвоте и головокружению. Кашель может сигнализировать о возникновении более чем 50 различных заболеваний или аллергических проявлений. Опытный доктор по кашлю может определить, стал ли он причиной острого процесса или обострения хронического, неправильного образа жизни, например, многолетнего курения, или тяжелого, а порой и угрожающего жизни заболевания. Длиться кашель может от 1,5 недели до месяца и более. Если он начался сухим, а затем перешел во влажный и прошел, такой кашель называется острый. Тот, который длится более 3 недель – затяжной, а более 3 месяцев – хронический.